Добрый день, уважаемые подписчики и гости канала компании Автоматика. Как вы уже, наверное, поняли, речь сегодня пойдет о автомобиле Honda Civic, который прибыл к нам сегодня на эвакуаторе. Вот компрессор этого автомобиля, его уже демонтировали, проблема с электромагнитной муфтой. И данный случай является очень хорошим примером того, к чему может привести игнорирование посторонних шумов из моторного отсека. Владелец данного автомобиля записывался к нам на ремонт около 2 недель назад, но по какой-то причине приехать он не смог, позвонил, отменил запись и перезаписался на другой день. Другой день тоже не настал, запись снова была отменена, и заказчик записался к нам на 1 декабря на 11 часов утра. Он задерживался, мои коллеги в 11:30 ему позвонили и уточнили, приедет ли он. Заказчик ответил: я к вам приеду обязательно, но позже, потому что еду к вам я на эвакуаторе, так как шум из-под капота сильно увеличился и автомобиль время от времени глохнет. Нам известно, что подшипник шкива в данном компрессоре шумел около 2 недель, все это время проблема прогрессировала, и несвоевременное обращение в сервис приводит вот к таким вот печальным последствиям. Сейчас нам необходимо данный компрессор дефектовать и оценить степень его повреждений. Это спиральный компрессор производства фирмы Sanden, модель компрессора TRSE-07. Компрессор полностью разобран, электромагнитная муфта в сборе. В данном случае подлежит замене, она полностью разрушена. На удивление, шейка передней крышки в норме. Обычно при таких повреждениях подшипника его проворачивают на посадочном месте, и переднюю крышку тоже приходится менять. Спиральная группа компрессора никаких нареканий не имеет, с ней все в порядке, масла в компрессоре достаточно, но чистые, никаких примесей, осадков не имеет. Единственное, что необходимо с ним сделать, это заменить ремонтный комплект всего уплотнения компрессора, сам торцевого уплотнения и подшипник вала. Сейчас заказчику будет предложено 3 варианта. Первый – это ремонт его неисправного компрессора. Второй вариант – это компрессор восстановленный. И третий вариант – новый оригинальный компрессор. На все 3 варианта распространяется годовая гарантия при условии выполнения рекомендаций компании Dance. Заказчиком было принято решение установить на свой автомобиль компрессор восстановленный. Это намного быстрее, чем ремонт его неисправного компрессора и с той же годовой гарантией. Данный компрессор у нас всегда есть в наличии, как компрессор в сборе, так и отдельная электромагнитная муфта. Что касается ремонта компрессора заказчика, как я уже сказал, ремонтировать его можно путем замены ремонтного комплекта, сальника, подшипника вала и электромагнитной муфты в сборе. Кроме того, что нам необходимо установить компрессор кондиционера на автомобиль, также необходимо заменить приводной ремень, он изрядно подгорел, ролик, механизм натяжения приводного ремня и ресивер-осушитель. После всех этих работ контур будет заправлен, выполним диагностику, если все работает исправно, заказчик получит годовую гарантию на работу всей системы в целом. Передаем компрессор и ждем результата диагностики. Автомобиль полностью собран, контур хладагента заправили, все проверили, все работает исправно, ничего не шумит, ничего не болтается, автомобиль можно отдавать заказчику. Что касается компрессора, который мы сегодня вместе с вами дефектовали. Компрессор-то чинить в этом видео мы не будем, так как на нашем канале уже есть видео о ремонте аналогичного компрессора от автомобиля Honda CR-V3 с двигателем 2,4 литра. Ссылку на это видео я оставлю в верхнем правом углу. Кому интересно, можно зайти, кликнуть и посмотреть. Компрессоры, в принципе, я бы сказал, одинаковые, отличаются лишь конструктивно. На этом все, друзья. Если у вас какие-то вопросы остались, задавайте их в комментариях. Не забывайте поставить палец вверх. Удачи вам на дорогах. Всем спасибо. Всем пока.